Привет, дорогие друзья и подписчики моего канала. Меня зовут Екатерина. И сегодня я хочу поделиться с вами созданием своей давней мечты. Мы с мужем всегда хотели свой волшебный и уютный уголок, но почему-то всегда думали, что камин – это вещь только для частного дома. Потому что в квартире всегда не хватало места, и мы не знали, куда его поставить. Но в этом году все же пересилили все возражения и воплотили в жизнь свою задумку. На первый взгляд казалось, что это сделать просто нереально. А как говорится, глаза боятся, а руки делают. В своем видео я покажу вам все этапы создания камина. И надеюсь, вам это поможет, и вы успеете сделать свой праздник волшебным и незабываемым. Ведь до Нового года есть еще время. Стоимость всего камина нам обошлась 2100 рублей в 2022 году. Декор я весь делала сама. Все ссылки на материалы я оставлю в описании под видео. Ну что, посмотрим, как это было. Дорогие друзья, для работы нам понадобится 6 листов пены полиэстерола, 2 из которых 5 см по толщине и 4 листа толщиной 2 см. Сейчас я начинаю вырезать основание и столешницу нашего будущего камина. После того, когда я их разрежу, мне необходимо будет их доработать. Для того, чтобы мне сделать гладкой линию разреза, я взяла наждачную бумагу средней абразивности. Для удобства свернула ее в трубочку. Тщательно прохожу все линии разреза для более эстетического и красивого вида. После доработки деталей нам нужно очень тщательно промести торцы от крошки материала. Я использую маленький веничек, а вы можете выбрать способ очищения на свой выбор. Я это делаю для того, чтобы при склейке деталей была хорошая сцепка клея. Сейчас начинаю делать фасадную часть. Для меня оказалось это совсем непросто, так как для прорисовки арки топки камина у меня не нашлось дома нужного приспособления, но я изобрела для себя лайфхак. Взяла шнурок и уплотненной частью на конце я продавила арку, тем самым ее прорисовала. Часть фасадная у меня получилась короткой, и мне пришлось доращивать ножки. Дорабатываю вырезанные части. Не понимала, почему срез получается неровный, а оказалось все так просто. Я в работе использовала неправильный канцелярский нож. Он был тонкий и гибкий, и во время резки он всегда уходил в сторону, тем более, что я очень сильно боялась повредить керамогранитную плитку. И получилась у меня двойная работа, так как за новым ножом я уже не поехала. Для склейки деталей я использую клей Титан. На весь камин у меня ушло где-то пол-литра клея. Время засыхания у него 6-8 часов. Поэтому для дополнительной фиксации в работе я использую малярный скотч. Я фиксирую деталь с двух сторон для лучшей прочности, да и для того, чтобы мои детали просто не развалились. И по такому же принципу вырезаю и собираю заднюю часть камина. Свою поделку я собирала, когда уже было достаточно поздно, чтобы я и мне никто не мешал. И вот я уже радуюсь тому, что у меня уже вырисовываются мои труды и более понятный вид. Ведь до самого конца я не совсем понимала, что получится, но знала, что плохо уж точно не будет.
Боковые стенки камина вырезаю целиком из листа. Все фиксирую клеем и скотчем, тем более, что после высыхания внутри скотч убирать совсем не обязательно. Я его решила оставить и не убирать, так как так посчитала, что будет надежнее. Ведь я очень опасалась, что уже готовый камин в процессе эксплуатации можно нечаянно зацепить, или когда вдруг в гостях будут друзья с маленькими детьми. А как известно, малышей всегда привлекает что-то необычное и украшенное. Начинаю формировать топку камина. Вырезаю для нее боковые стенки из более плотного листа, а из тонкого будем формировать внутреннюю арку. Конечно же, не забываю дорабатывать места разреза и хорошенько все промести. Далее мы приступаем к склейке. Всю конструкцию необходимо усилить, и из обрезков материала пенополистирола врезаю укрепительные поперечины и приклеиваю перпендикулярно линию склейки фасадной части. Обязательно проклеиваю это строительным скотчем, чтобы это держалось лучше и весь камин был более устойчивый и крепкий. Когда начала собирать все детали воедино, настроение заметно улучшилось и приподнялось. Я уже была в нетерпении от конечного результата, но предстояло еще многое доделать. Склеиваю и фиксирую все детали. Переворачиваю, чтобы приклеить к основанию и закрепить верхнюю столешницу. А так как клей довольно долго сохнет, я оставила все на ночь. А из подручных материалов я сделала прижимной пресс. Внутреннюю арку я вырезала из брусочков. Сама и не поняла, как ошиблась в размерах. Пришлось укорачивать перед самой вклейкой. Прямо на месте ломаю и по очереди вклеиваю внутрь. Клей жидкий, капал и тек, но доделывать было нужно. На видео видно, что некоторые детали, которые никак не хотели приклеиваться, я скрепила за счет саморезов с помощью шуруповерта. Мне это очень ускорило и облегчило работу. Долго думала, как буду делать кирпичики, но решила сделать имитацию. Для этого я взяла старую чайную ложку, нагревала ее на газовой варочной панели. Перед тем, как плавить кирпич, мы с мужем размечали и разлиновывали наш фасад. Нам очень хотелось, чтобы камин имел состаренный вид, и поэтому я проплавливала каждую линию неровно, чтобы добавить текстуру шву. Вот такая заготовка у нас получилась. Самое сложное уже позади. Осталось покрасить, сделать декор, и праздник удался. Я взяла водоэмульсионную ультрабелую краску, красила на 2 слоя. Сама вырезала и красила решетку для камина. Для топки мы ходили с мужем в лес, чтобы набрать березовые поленья. А для огня я использовала лавовую лампу и добавила гирлянду. Смотрите, какая красота у нас получилась. И я уверена, что и у вас получится, ведь до Нового года у вас еще есть время. Дорогие друзья,
Сделайте мне новогодний подарок. Оставьте лайк, подписывайтесь на канал и пишите комментарии, а как вы готовитесь к Новому году. Увидимся на моем канале.